Банк Agricole розвиває аграрний сектор, бо вірить в його високий потенціал. Тому ми запустили проект в гостях у агробізнеса, в якому будемо регулярно знайомити вас з аграрним бізнесом України, разом з якими наш банк росте та розвивається протягом багатьох років. Кожного дня ми співпрацюємо з талановитими та успішними підприємствами, про які хочемо вам розповісти. У першому випуску ми відправились на Харківщину, у місто Первомайський. Де познайомились із Сергієм Цимбаловим, співзасновником компанії «Рома», який розповість вам про сімейний бізнес, хлібобуличну продукцію та переробку зерна, а також познайомимо вас із братом Сергія Іваном Цимбаловим та його бізнесом під назвою Лихачовський елеватор успішним підприємством, де переробляються та зберігаються тонни зернових культур. Ви дізнаєтесь, як партнерство і професійна підтримка іноземного банку допомагають в щоденному розвитку підприємства, а також про те, як кейс валютного кредитування допоміг підприємству збільшити свій прибуток. Дивіться, щоб дізнатися більше. Я Цымбалов Сергей представляю компанию, которая называется Коммерческое производственное предприятие «Рома». и это предприятие занимается переработкой пшеницы на муку и производством хлебобулочных изделий. Наше предприятие имеет два основных вида производства: это производство муки в ассортименте высший сорт, первый сорт, э, манка и отруби. Это самодостаточное подразделение, которое находится в структуре всего предприятия Рома. Второе подразделение – это хлебозавод. Это тоже самостоятельное подразделение. Хлебозавод производит, наверное, более 150 наименований продукции. Это пшеничный хлеб, ржаной хлеб, заварные сорта хлеба, это сдоба, это слоеное изделия, это кондитерские изделия. Эту компанию мы создали с моим братом, мы два учредителя. Компания на сегодняшний день в составе 800 человек. Это семейный бизнес, который делает все на совесть и делает как для себя, для своей семьи. Мы входим в топ-10 экспортеров пшеничной муки. И не только муки, а частично еще производим и смеси. То есть в основном продукция продается на Восток, на Азию. Ну, то есть это Саудовская Аравия, это Индонезия, это Израиль, это... Республика Тога, то есть и некоторые республики Африки. Частично на Малайзию, значит, и какие-то небольшие объемы продаем в Молдавию, значит, в Белоруссию. Ну, по сути дела, основной объем — это рынок Азии и Востока. Это очистка зерна, его отволаживание, и далее оно поступает в развольное отделение. И здесь мы видим растева, с помощью которых Происходит разделение продукта, то есть получение муки высшего сорта, первого сорта и отрубей. Здесь мы можем увидеть сейчас э, муку высшего сорта, которая э, уже далее идет в склад готовой продукции. Эта очистительная машина называется камнеотборник. И это тоже готовый продукт для строительства фундаментов. На выходе видим готовый э, продукт двухкилограммовая мука запасована в общей упаковке. Сейчас мы видим линию фасовки муки высшего сорта, где она зашивается в мешок весом 50 килограмм и далее по транспортеру идет или на загрузку в автомобиль, или в контейнер, который везет ее в Африку, к примеру, или в Израиль. И э, основная часть муки продается на внешний и внутренний рынок. Значит, и какое-то небольшое количество муки мы э, используем для производства хлебобулочных изделий на хлебозаводе. Хлебозавод на сегодняшний день положен на двух площадках. Это первая площадка, с которой начиналось зарождение, в общем-то, нашего предприятия. На этой площадке в основном выпечка происходит на ротационных печах, тесто приготовление, далее разделка, значит, далее расстойка. Эти все процессы происходят ну раздельно и приходится перемещать продукт вручную. Из хлебов я могу с уверенностью сказать, мне больше всего нравится это заварные хлеба которые мы их, эти заварные хлеба, в отличие от других производителей, делаем по классической технологии, не применяя а, смеси. Мы это делаем полностью, имея живые реальные ингредиенты, и это позволяет а, продукт, ну, как мы говорим, делать более органическим. Точно так же сейчас а, развитие именно вот этого направления хлебозавода мы видим а, в изготовлении хлебов а, из цельнозерновой муки лаваши тоже мы можем готовить из цельнозерновой муки, ну, то есть развивать вот это направление. Оно очень перспективное, я думаю. Начали мы работать с одним из ведущих европейских банков. Что это нам дало? Первое, что они уже поступили по-партнерски, знаете как, даже в самом начале, вот мы, допустим, заключили кредитный договор в гривне, значит, процент, они нам дали немножко меньше на первом этапе. И проработав буквально там 2-3-4 месяца, от них поступает предложение, говорит, а почему бы вам не кредитоваться в валюте? Для нас это было неожиданно, потому что любые кредитования в валюте, еще с тех времен у нас оставалось понимание, что да, вроде если доллар прыгает вверх, был там 8, а стал 30, мы можем стать банкротами. Но они нам просто объяснили, друзья, у вас есть валютная выручка, которая позволяет вам, скажем, не рисковать абсолютно ничем. На мой взгляд, это существенный такой момент, который вызывает доверие к банку, то есть они позволили нам вот этим предложением уменьшить обслуживание кредита ровно в три раза. Ми фінансуємо прозорі компанії, які ведуть офіційний бізнес. Ми фінансуємо ті компанії, які мають стратегію розвитку, які розуміють, куди вони рухаються, і чітко і спрямовано йдуть до своєї мети. Так само чітко і спрямовано до своєї мети іде Кридіагрикольбанк. Ми фінансуємо весь ланцюг від виробника сільськогосподарської продукції до трейдера. І до переробних підприємств. Ми допомагаємо нашим клієнтам ставати більш заможними і заробляти більші прибутки і інвестувати їх в Україну. Ми надаємо клієнтам Агрікольбанку весь спектр послуг. Від фінансування робочого капіталу до інвестиційних проєктів. Економічне состояння підприємства улучшилось і ми бачимо перспективи розвитку, тому що крові. для экономики и для развития у нас достаточно. Мы имеем запас тот, который позволяет нам зарабатывать прибыль в постоянном режиме. Плюс мы еще имеем возможность заниматься немножко и трейдингом. То есть это то, чем занимается предприятие Лихачевский. Значит, мы тоже параллельно это делаем. Меня зовут Цымбалов Иван Алексеевич. Я создатель предприятия «Лихачевский элеватор», которое было создано в 2017 году, август месяц. По культурам расскажу по элеваторному бизнесу так. Мы начинали основное наше. Это пшеница, ячмень, кукуруза. И в этом году мы пришли все-таки к семечке, подошли. Пшеница у нас в объемах, два последних года я назову так, в Украине в прошлый маркетинговый год было выращено где-то плюс-минус 28 миллионов к экспорту было экспортировано 20,5 миллионов, 7 миллионов внутри страны. В этом году выращено 24 миллиона плюс-минус, к продаже на экспорт будет 17,5 миллионов. Мы начали сотрудничать с компанией «Рома» в 2018 году с Лихачевским элеватором в 2019 году. И хочу сказать, что это партнерство, эта кооперация для нас очень важна, потому что работая с этими компаниями, предлагая им финансирование, на самом деле мы поддерживаем и другие хозяйства, которые являются клиентами уже конкретно этих компаний. И таким образом мы говорим о том, что мы финансируем цикл, замкнутый цикл, и мы финансируем цепочку добавленной стоимости. Для нас, как для банка, это очень важно, потому что таким образом закрываем целый кластер своим продуктом и своим предложением. А с тем, чтобы продукт финальный банковского финансирования сделать более интересным для наших клиентов, мы работаем с нашими партнерами крупными компаниями, поставщиками семян, средств защиты растений, агротехники и думаем над тем, как и что предложить нашему фермеру. Вот эти машины приехали с сельхозпредприятий, загруженная продукция. Это они выехали в 5-6 утра и вернулись сюда уже на отбор проб. Зерно, которое, смотрим, на весах взвесилось, приехала, у него маршрут определен, на какую она завальную яму эту или эту э, становится. Вы, и вы забиваете здесь, получается, в маршрут, с какой емкостью оно будет высыпаться. Так? Здесь работало на этой стороне, пока было э, 60 тысяч 8 емкостей, здесь работало э, 7 человек вместе с бригадиром. То есть они 7 человек в том году в месяц приняли 400 тысяч тонн зерна. Это космический результат. Это я говорю, вот он не даст соврать, Леонид, и зарабатывают зарплату не хуже, чем в Польше. Правильно, да? И никуда не поедут. Будут работать здесь. Наша работа с банком Агриколь складывалась после первого банка. У нас были немножко там, не пошел вопрос один, они не могли согласовать нам. А Агриколь сделал это с легкостью, он увеличил нам кредитный портфель, и все решилось гораздо проще, чем в предыдущем. На сьогоднішній день вже надаємо лізингові послуги. Ми готові підтримати їх фінансово на будь-якому етапі їхньої поточної діяльності. Ставте лайк цьому відео, беріть участь у конкурсі. Умови конкурсу в описі під цим відео.